Добрый вечер, дорогие друзья! Снова я с вами, пастор Александр, хлеб наш насущный. Приветствую вас возле ваших телеэкранов. И хочу сказать, что сегодня у нас будет передача. Может быть, для кого-то она покажется странной, необычной, но я думаю, что в нашей сегодняшней передаче Бог тоже что-то будет делать и прояснять. Накануне этого 2007 года, год уходит у нас, и Хотелось бы в начале передачи поздравить всех с наступающим новым годом, пожелать вам всего-всего самого хорошего, наилучшего, что можно на этой земле выразить. Да? И сегодня в нашей передаче, я как говорил вам, уже что-то будет необычное, сегодня у нас гость и помогает нам нашу передачу проводить настоятель Рима католического прихода, Рождества Богородицы в городе Южном, отец Вячеслав Ковальский. Отец Вячеслав, мы приветствуем вас, что вы к нам пришли. Спасибо вам. Отец Вячеслав, вот у нас, я знаю, что Рождество, и вы уже вроде бы как празднуете Рождество по католическому календарю, да? Сегодня. Вот сегодня, да? Отец Вячеслав, вот вы нам что-то можете сказать вот по Рождеству католическому? Рождество католическое ⁇ это такое же рождество, как и во всех христианских церквях. Только бывает, что одни празднуют по старому стилю, другие по новому стилю. Но это всегда или в новом, или в старом календаре. Это всегда 25 декабря. Если по старому стилю смотреть, то это получается тогда 7 января уже. Mm -hmm. И хотелось бы тогда сегодня... Может быть, всех, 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 всех христиан поздравить кого с уже наступившим праздником. Есть это и Рима Католики, есть и православные, которые также отмечают э, сегодня этот праздник. Который... Ну и также хотелось бы пожелать братьям протестантам и в особенности в первую очередь православным братьям, которые сейчас переживают рождественский пост, особенным способом готовятся к этому светлому празднику Рождества Христового. Как говорится, как говорят отцы церкви, древние отцы церкви, что Сын Божий стал человеком для того, чтобы мы, чтобы мы, сыны людские, стали детьми Божьими. Да. Вот. И этого же хочу всем вам желать сейчас. Это как бы такая первая ступенька таких пожеланий. А таких пожеланий будет много. Отец Вячеслав, вот вы празднуете Рождество сегодня, да, уже начали. С вот. 24 на 25 в ночь была ночная служение служба. было. Да. Вы проводили служение здесь у нас в городе, да? Да, да сегодня как раз было в три часа дня было служение так как я еще служу в Одессе, а по воскресеньям и праздникам доезжаю. Уже вы приезжаете сюда в Южном, у вас в Южную. есть тут приход в Южном, да, да? да, есть люди, и вы приезжаете сюда ради того, чтобы вот тут... Пока, пока что мы не имеем землю, но с нашими братьями католиками в византийского обряда, греко-католиками прихода Петра и Павла, где настоятелем является отец Василий. Вот. И пока что они нам предоставляют свою часовенку на берегу Сычавского озера. А, это вот Сычавское озеро, это где вот по улице строителей, по-моему, да, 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 там да, это да, строители да, 9, да. напротив там такая стоит небольшая... небольшая часовинка, а рядом да. уже, уже фундаменты уже. Там располагаются греко-католики, да, греко они, я видел, забивают сваи, там строятся, да? А вы подали, я знаю, документы на землю, и должен рассматриваться вопрос да. вот, о земле. Ждем, молимся, и что может быть, дай Боже, если бо, воля Божья и будет также наш храм в этом городе. Вместе с братьями протестантами, в общем. тоже. Да, да. Но... Православными протестантами. Да. Ну, вернемся к Рождеству. Да. Сам, само слово Рождество, оно как... Э... Рождение, да? Рождение. День вот. рождения Иисуса Христа, по-простому. По простому, день рождения Иисуса Христа. И в принципе, вот как бы сама суть, я думаю, что э, она не настолько важна. Вот мы начинаем праздновать Рождество вот, к примеру, католики, да, 25-го, вот сегодня, да. А мы уже, как протестанты, мы его празднуем э, 7 числа, туда дальше немножко. Ну, как бы я бы даже сказал, что. Сама суть не в том, что какого числа, но сама суть была в том, что Рождество состоялось, да, Иисуса что мы Христа. Мы это событие отмечаем, да, да. что, мы, что это для нас рождение нашего Спасителя – это факт того, что Он стал человеком, что Бог воплотился, Бог стал истинным, истинный Бог стал истинным человеком. Пришел Один, сюда на землю. Одним был. среди нас, стал да. подобный нам во всем, кроме греха, как говорит апостол Павел. Да, уподобился нам людям, перенес все эти искушения, все, что можно было, в себя все воплотил, и Рождество состоялось. Хорошо. Отец Вячеслав, что бы вы вот вы хотели пожелать нашим людям города, э, в том числе и католикам, и всем людям города. Вот э, такого во-первых, я так можно сказать, с самой семинарии с третьего курса. Шесть 6 лет 6 лет э, уча в семинарии с третьего курса, занимаюсь э, с семьями очень сильно. Э, и это такое движение, домашняя церковь есть uh -huh. в католической церкви. Э, и вижу, как меняются семьи, как меняются супружеские пары, когда они отдают свою, отдают свою жизнь Господу. Э, молясь вместе супружеской молитвой хотя бы раз в месяц делая такой такой супружеский диалог вместе mm -hmm. молясь с детьми читая святое священное Писание вместе с детьми и, и отдельно даже и где бы ни находились стара чтобы старались вместе э, хотя бы в одно и то же время молиться те которые посещают такие кружки домашней церкви раз в месяц. И пожелал бы вот именно, чтобы особенно мужчины, которые есть в семьях, чтобы они были действительно главой семьи, так как Иосиф, который воспитывал вместе с Марией младенца Иисуса, чтобы он, также этот Святой Иосиф, был таким образцом для мужей наших, мужчин, пап, отцов, э, в ведении э, не только хозяйства домашнего, не только чтобы были как бы такими добытчиками, которые приносят деньги да. домой, но также были именно такими духовными, домашними э, лидерами в своей семье. Вот, э, чтобы держ, э, чтобы э, как сказать, э, что, то, что семья, как сказал наш уже покойный папа римский Ан Павел II, семья это э, ячейка церкви, это ячейка общества, и на ней все держится, да. чтобы наши семьи, семьи нашего города Южного э, укреплялись именно в Господе, в молитве, в чтении Святого Писания, чтобы укреплялись в благодати э, у людей и у Господа. Спасибо вам. Спасибо вам, отец Вячеслав. Мы желаем вам всего доброго, друзья. Мы поздравляем вас. Грядет 2008 год у нас. Буквально вот уже осталось несколько дней. В нашей стране будут глобальные перемены, они уже наступают. С Рождеством Христовым вас! Поздравляем вас! И хотелось бы, как вот мы уже традиционно в каждой передаче болимся, позвольте мне помолиться, благословить вас, Пусть Бог благословит ваши дома, ваши семьи, работы, чем вы занимаетесь. Позволите нам это сделать. Спасибо. Дорогой Господь, я прошу Тебя во имя Иисуса Христа. Благослови, пожалуйста, сегодня каждого человека, Отец, кто был с нами, каждую семью во имя Иисуса. Господь, благослови особым отцовским благословением. Прикоснись, Отец. Мы благословляем. Пусть Рождество действительно состоится, рождение Иисуса состоится в каждом доме, в каждой семье. Во имя Иисуса Христа мы благословляем. Мы благословляем. Господь, спасибо тебе. Аминь. Спасибо вам, что вы были с нами. Всего самого вам наилучшего, доброго, хорошего, дорогие друзья, с Богом. До скорых встреч.